Все, Готові. Ми що, шановні гості, келихи вже наповнені. Ми розпочинаємо Свої. наше прекрасне свято. Дякую, вашому гості. Я всіх запрошую підняти святковий келих за наш прекрасний, за наш іменний чудовий ансамбль. Цей прекрасний ансамбль перед вами. Давайте привітаємо усіх його учасників вогневими оплесками. Хочу начать с такой прекрасной песни, которую написал наш земляк Василь Михайлюк из Вашканца. Называется ⁇ Вона Черемшина ⁇ вы все ее знаете. Last year he missed a choice with a C.C. A ono sadok, on sad

Еще один прекрасный романс. Это тоже очень старый русский романс. Я думаю, что вы его тоже давно не слушали. Просьба послушать. Далеко за речкой. We are. Субтитры швести... сейчас не подшел отклонение в Латинскую Америку. Без самомоча. Сейчас ну дайте сюда, пожалуйста. Ваша лишь сейчас воздух. Сейчас i'm Ну а теперь возвращаемся в Древнюю Россию. У нас девочка прекрасно поет, прекрасный голос. Анна Герман, помните такой песни? Да. Вот она когда-то пела прекрасный роман. Гори, гори моя звезда. И вот наша прекрасная Полина исполнит для вас эту песню. Девчонки, гарна такая на наша именинница, черт убрил сына, сияла See yeah. Твою я Ну и как для таких очаровательных, прекрасных женщин, таких юных. Вы знаете, вы всегда будете юные, прекрасные. И мы вами очарованы. И поэтому для вас песня «Очарованы». Очерпана, а что? А в поле Когда-то поменяли Святое Слово, Маковый знакомый, драгоценная.

די סולן וואָס